Как сделать ремонт для флиппинга? Ремонт квартир на перепродажу ничем не отличается от ремонта, который вы делаете себе. Представьте, что вы делаете ремонт для себя. Я, Виталий Потапов, здесь про заработок на перепродаже квартир. Подписывайся. Единственное отличие от обычного ремонта – это понимание того, кому вы будете продавать эту квартиру. Если вы покупаете квартиру в бизнес-сегменте, ремонт должен быть соответствующий. А если вы купили квартиру в эконом-сегменте, тогда и ремонт должен быть бюджетным. Ну и не забываем, что ремонт должен быть в любом случае качественным. Ремонт для флиппинга – это не значит, что нужно сделать как попало и продать это. Задача – продать качественный продукт. Знание, где купить качественные и бюджетные материалы, позволяет мне сэкономить на объекте недвижимости, и тем самым я зарабатываю больше.